Вітаю, здравия устам вашим. С вами Среда и канал Горох. Сердечно всех вітаю. Давно не бачились, не виделись. Не было настроения писать. И сейчас нету, но вернее появилось вдруг, и за все это время захотелось опять написать. Был на войне, рассказывать о ней не хочу, она мне не понравилась. Я на ней искал честь, увидел подлость, искал славу, увидел трусость, искал отваги, увидел страх. В том числе и мой страх. Мне это не понравилось. Он некрасивый. Как всегда, я не знаю, о чем я буду с вами разговаривать. С вами будет разговаривать пространство. Оно умирает. Я это чувствую. Может, это его последние слова. Солнце светит, прекрасный солнечный день. Люди идут, делают вид, что радуются, но я знаю, как светит солнце. Я знаю, что оно говорит, что оно думает, что оно чувствует. Я просто чувствую, как идет аннигиляция прямо сейчас, в лайфе, в живом эфире. И мы поговорим, почему. Все мы пытаемся понять Бога, найти Бога, понять Бога. В кавычках Бога. Бога – это лишь слово. Мы ищем что-то высшее, что-то непонятное, запредельное, умнее нас, лучше нас, добрее нас. И мы этому даем просто название. В чем ошибка, в кавычках, Бога? По образу и подобию. Он создал людей в себе, из себя. Написал книгу, создал героев. Они оживают, живут, развиваются, влюбляются, умирают, воюют, планируют, развиваются, в общем, вашими словами. Я говорю вашими, потому что мои слова другие. Помните Дюрера? Картина «Меланхолия». Грусть Творца или Бога, я уже не помню. Такая интересная картина. Пожалуй, мы находимся вот в тот момент этой меланхолии Творца. И на предельной части этой меланхолии рушится все. Рушится не мир, ребят.
ни максоны, масоны, клаксоны и прочее бред в вашей бедной голове. Рушится сознание Творца, писателя нашего, автора этой всей этого пути, части пути, временного отрезка, временного пространства. Почему он грустит? Книга написана, мир ожил, развивается. Он думал, что он создал по образу и подобию. Он думал, что мир станет таким, как он есть. Он думал, что люди боги, такие, как он, такие же добрые, умные. Отважные, готовые на жертву. Вам не нравится это слово. Вы этого не любите. Жертвовать собой особенно. Вам легче петушку отрезать голову и накапать кровью. Вам легче засунуть тампонаду побратиму в ногу, а себе уколоть палец не можешь. Я это знаю по себе. Ошибка его заключается в том, что он думает, что вы как он. И многие из вас думают, что вы часть его. Живая часть. Нет. Вы не живая его часть, иначе бы вы были бы как он. Запомните, человек между человеком и Богом выберет всегда собаку. Помните мультик про Карлсона? Малыш, ведь я лучше собаки. И у малыша была собака. Он положил на слова Бога и взял собаку. И Карлсон улетел. Вы думаете, что вы такие, как он? Вы не выберете никогда Бога. Вы выберете собаку и свое отражение в зеркале. И это правильно. Потому что вы не часть Бога, вы его отражение. Его иллюзия про вас, какие вы могли быть. Он постоянно совершает одну и ту же ошибку. От творения к творению, к творению к творению. Потому что создать мир, написать книгу – это иллюзия. Ты думаешь, что ты сотворишь новое, неведанное ранее. У тебя будут новые эмоции, этого раньше никогда не происходило. Это иллюзия Творца.
Это происходило много тысяч раз. Происходит одно и то же. Как Воланд спускается, смотрит и оценивает. То же самое происходит с писателем. Он обязательно перечитает свою книгу или попросит другого прочесть твою книгу. Чтобы понять свою книгу, что ты писал и зачем ты это писал, для кого ты это писал. И когда ты понимаешь, что ты писал это для себя, это полный трэш, ребят, осознание этого. Мир летит. Летит. Автору не нравится его книга больше. Я теперь понимаю, почему Гоголь в кавычках сжег второй том. Его никогда не было. Я понимаю, почему «Мастер и Маргарита» сжег свой роман, автор в романе. Это тоже иллюзия чья-то фантазия, но она есть. Я понимаю, почему сгорели все великие, в кавычках, библиотеки, которых никогда не было. Но это символ знаний, символ творческого порыва. Это символ. Александрийская библиотека Грозного, Великого, там еще кого-то, Господи. Так много имен, и все об одном. О том, что горят книги. Это горят не книги, ребят. Это горят миры. И это было очень недавно. Вы думаете, у вас новый мир? У вас есть отчетная точка создания мира, в котором сейчас вот-вот его бросят в костер. Гитлер сжег книги. Это было относительно недавно. 100 лет назад, в кавычках. Ну да, приблизительно. И эта книга снова бросится в костер. Как говорится, Писание. Слово Гитлер обозначает Писание. Тоже ляжет в костер. Это участь всех книг, всех пространств. Это будет и было, и будет повторяться всегда из века в век. От книги к книге. Книги не горят. Пространство горит. Буквы не горят. Бумага горит. Улавливаете? Весь цивилизационный, господи, такое слово дурное, и не выговоришь. Цикл сводится к тому, кого выберет
мальчик, Карлсона или собаку. И вы всегда выбираете собаку. Выбор сделан. Каждому свое. Будьте здоровы.